С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов? Раздел «Амбициозный человек». Он систематически кладет руки на спинки соседних стульев, как будто расправляя крылья. Он испытывает потребность увеличить свою территорию. Знаете, если подобная поза повторяется часто, ее носитель очень амбициозная личность и даже карьерист. Те, кто постоянно чувствует желание опереться рукой на стул слева или справа от себя, не представляют собой исключение из записанного правила. У них такой же уровень амбициозности, только им не хватает стула, чтобы выразить это на 100%. Карьеризм всегда лишь невротический вариант отклонения амбициозности, а не ультрасложная болезнь, чья разрушительная сила потрясает. В некоторых областях, особенно в политике, карьеристы цветут пышным цветом, распространяясь с той же стремительностью, с какой маки самосевки захватывают поле со злаками. К счастью, амбициозные люди почти всегда опережают карьеристов, ибо последним свойственно выдыхаться на дистанции. Более того, их кредо настолько изменчиво, что не может долго оставаться устойчивым, а как известно каждому, слишком гибкие люди в конце концов всегда ломаются. Подпишитесь на канал, и вы будете иметь доступ ко всем жестам, которые помогут вам понять собеседника, а не его слова. Всех благ, дорогой зритель! Узнаем о человеке все.